Здравствуйте, друзья! Меня зовут Артем. Сегодня мы находимся в компании Community в их новом шоуруме, точнее обновленном, на Выборгском шоссе 212. Теперь здесь 3 зала. Зал с ассортиментом отечественных производств либо импортного, но среднего ценового сегмента. Есть отдельно банный зал и есть зал с более качественной продукцией, опять же отечественного либо европейского производства. Здесь все это представлено, ребята вам все это могут подобрать, рассчитать проект, рассчитать смету, либо просто рассказать, поговорить о печи, угостить вас кофе, чаем. В этом модуле, вот в этом зале, мы установили печку Astov F451L. И про нее вам сегодня хотел бы как раз таки рассказать. Про то, как мы ее монтировали, какая сама по себе эта печка и почему она недооцененная, по моему мнению. Единственным источником отопления в этом шоуруме, в этом зале является только лишь одна печка. Мы вскрывали полы, утепляли их, витрины утепляли, потолки пытались утеплить в этом модуле. Но, к сожалению, есть мостики холода. И за эту зиму, печка уже работает 3-й месяц, здесь ни разу не стало холодно. Основание под печь мы сделали из негорючего материала. Под металлической пластиной находится лист фиброцемента. Сверху металлическая пластина, окрашенная в черный цвет. Так как здесь полы из ламината, поэтому мы сделали защиту основания. Не стали мы укладывать стекло, так как пол здесь все-таки кривой. На стекле бы она выглядела просто бомбически. Условная термозащита по задней стенке. Сделали мы ее в виде трапеции, так как были привязаны именно к конструкции этого модуля, там, где мы находимся в шоуруме. По сути, она вообще не греется. Ни печка, ни защита. Но нам пришлось ее сделать, так как здесь есть стеклопакет, чтобы он не взорвался и не лопнул, когда мы будем проводить дымоход. Мы облагородили ее такими вот элементами, декоративными пластинами. Как таковая противопожарная стенка, я считаю, что для этой печи она не нужна, не актуальна, потому что печка вообще не греется. Это я вам все покажу пирометром. Подключение мы выполнили верхнее. Здесь в печи есть заднее подключение, но нам нужно было сохранить место установки, чтобы печка не вылезла вперед. Если бы мы сделали заднее подключение, то нам пришлось бы печку вытягивать еще примерно полметра. Подключились мы сразу отводом 90 градусов, опять же, из-за того, что не позволяет конструктив самого модуля сделать вертикальное подключение, либо чуть выше его сместить. Поэтому здесь сразу идет удар дымовых газов, и иногда печка может поддымливать. Ну, это вот такой нюанс именно по этому конструктиву. Дымоход магма, окрашенный в черный цвет, все по классике, все как мы любим. Выходит на улицу и уже поднимается вертикально наверх. Печка работает как часики, высоты дымохода и вполне достаточно. Так, ну что, я предлагаю подложить дрова. Вот интересно, разгорятся они с этих углей или нет. Давайте проэкспериментируем. Мне даже вот очень интересно. Хотя температура внутри топки довольно-таки высокая по ощущениям. Руку прям так хорошо подогревает. Холодная. Даем подсос воздуха. Кстати, двухзамковая система, даже на такую невысокую дверку, хотя она считается панорамной, компания Astov сделала 2 крепления для того, чтобы газоплотность печи была на высоком уровне, чтобы не было лишних неконтролируемых подсосов, либо смещения при нагреве. Крутой механизм. Ну, сейчас посмотрим, произойдет ли чудо. A few moments later. Чудо произошло буквально за 2 минуты. Топочка разгорелась, пламя схватилось. Ну, единственное, мы приоткрыли дверь, оставили щель, чтобы больше объем воздуха поступал в камеру сгорания, ну и более энергично дрова начали разгораться.
Но тем не менее дрова разгорелись даже с этих мелких углей. Температура в топке позволила это сделать. Даже если вы ушли и забыли, либо вот как сотрудник магазина консультирует клиент, возвращается, а дрова уже прогорели, можно подложить, чуть-чуть оставить приоткрытую дверку и растопить печь заново. Дрова практически прогорели в вертикальном положении, топка очистилась, осталось только вот за полежками пару моментов, как раз в районе жиклерной системы. Ну и приятное лучистое тепло от нее. Кайф. Предлагаю сейчас немножко пошурудить поленье, чуть-чуть добавить потом еще топлива и попробовать регулировать. Посмотрим, как они. Ну, хорошо. Сейчас дадим пламени разгореться и посмотрим, как работает регулировка подачи кислорода на горение. Довольно-таки быстро дрова схватились, так как температура внутри топки высокая, но при этом дрова у нас все-таки чуть-чуть влажноваты. Вот они чуть-чуть шипят. Такие идеальные условия для того, чтобы стекло точно закоптилось. Полный объем камеры, топочной камеры, занят пламенем. И возле стекла, и по задним стенкам, и жиклеры очень красиво работают, дожигая газ, который образуется из дров. Не знаю, замечаете вы или нет, но пламя не касается стекла, оно как будто бы его обдувает. Вот оно все уводит и уводит. Да, интересный эффект. Предлагаю воспользоваться регулятором. Посмотрим среднее положение, что оно дает. Пламя подуспокоилось, не так активно стремится вверх. В принципе, в таком же большом объеме находится в топке, заполняя ее полностью. Ну, давайте перекроем практически до конца. Так, а до конца нет, но мы вернем чуть-чуть обратно. Ух ты! Ну, вот этот режим и называется режимом длительного горения. Температура от печи, по ощущениям, практически такая же, как и при интенсивном горении. Но при этом само горение практически не происходит только в верхней зоне, в верхней части, там, где сгорает газ. Потихонечку возвращаем кислород в топку, добавляем. И картинка по горению сразу же меняется. Круто. Я управляю огнем. Раз. Два. Подкину специальное цветное пламя, немножко пошаманим. Интересно, как здесь будет работать порошок, который дает цвет. Мы немножко залипли, точнее, как немножко на полчаса в это красивое горение. Конечно, очень завораживающее, и реально сидишь и релаксируешь. Но тест остается тестом. Хочется сейчас померить температуры пирометром, какие же температуры на корпусе печи, для того, чтобы понять, нужна к ней термозащита или, может быть, нет. Вот, так что переводим печку в более интенсивное горение.
дабы понять на максималках, какая может быть температура на корпусе. Тест функции чистое стекло на печи Астов, я считаю, что пройден. Стекло осталось абсолютно чистым, даже нигде в краях нет холодных точек, где остается сажа. Единственный момент, вот не знаю, видно на камеру или нет, вот прилипла то ли сажа, то ли от полена взвесь, которая поднялась на стеклышко. Интересно, выгорит или нет. Это единственное, что немножко омрачает. А внутри топка вся светлая, вермикулит весь выгорел. Красивое горение. Я беру пирометр. Давайте померяем температурки. Что нас больше всего будет интересовать? Это, наверное, ручка. Ну, ручку, вы видите, я держу. Она холодная везде. Регулятор холодный. Я его спокойно держу. Здесь, конечно, высокая температура. Так, давайте глянем, что у нас на ручке. В принципе. Так. (34,5 градуса). Ручка. Температура тела человека 36,6. Ну, здесь температура 89,2, практически 90 градусов. Рамка двери уже имеет более высокую температуру 167. Так, по низу, низ холоднее, около 100 градусов. Так, ну вот теперь интересны боковые стеночки. Так, начну снизу вверх. Не знаю, видно будет, не видно. Я пролез. Да? Так. Эта часть уже топка. Температура растет. Вот самая высокая. Нет, еще есть выше. Конвекционный короб. Вот выход сверху. Верхняя панель имеет температуру 90,5 градусов. На сэндвича. Температура сэндвич трубы стартовая. Так, ну и теперь задняя стенка. Я думаю, туда не подлезешь, но я сейчас стрельну. Низ 21 градус. Середина почти 28 градусов. Вот верхняя часть самая раскаленная, 75 градусов. Это температуры не 120, не 150, не 300, как на некоторых чугунных печах такое бывает. Я очень доволен этой моделью и ее форм-фактором, дизайном, и тем, как она работает, как она регулируется, как она обслуживается, имеет место быть. Будем учитывать их в наших новых проектах. Если вам интересно приехать потопить самостоятельно печку, добро пожаловать в Выборгское шоссе 212. Наш сотрудник Максим всегда вам покажет, расскажет при необходимости, или даже если у вас есть такая задача, он посчитает проект, смету, спецификацию, все, что необходимо для подключения данной печи к вашей системе дымоудаления, либо по построению новой. Приезжайте, мы вам все расскажем, ждем вас.